Что такое аускультация живота? Аускультация живота – метод диагностики, который заключается в выслушивании звуков на передней брюшной стенке. В норме в животе обычно выслушивается легкое урчание, переливание жидкости, легкое попискивание. В основном эти звуки слышны над тонким кишечником, над толстым кишечником меньше. В процессе обследования пациент лежит на спине. Врач находится справа и прикладывает фонендоскоп к симметричным участкам живота в направлении слева направо. В норме выслушивается периодическая перистатика. Ее патологическое усиление – один из признаков кишечной непроходимости, а ослабление свидетельствует об атонии кишечника или разлитом перитоните. Гробная тишина при аускультации живота – симптом перитонита, который означает исчезновение перистатических шумов вследствие развития некроза кишечника.